ваше предназначение в жизни, найти свое предназначение и посвятить ему все свое сердце и душу. Боль неизбежна, но страдание – личный выбор каждого. Весь секрет существования заключается в избавлении от страхов. Не бойся того, что с тобой будет, твое будущее от этого не изменится, зато настоящее станет спокойным. Ваши страдания вызваны вашим сопротивлением тому, что есть. Гармония приходит изнутри. Не ищите снаружи то, что может быть только в вашем сердце. Правда в том, что гармонию можно найти только внутри себя. Всякая усиленная привязанность ко всему земному – страдание. Давай, даже если у тебя мало. Глупец, который знает свою глупость, тем самым уже мудр, а глупец, мнящий себя мудрым, воистину глупец. Даже разумный человек будет глупеть, если он не будет самосовершенствоваться. Если вы найдете мудрого критика, который укажет на ваши недостатки, следуйте за ним, как если бы вы нашли скрытое сокровище. Если рука не ранена, можно нести яд в руке. Яд не повредит не имеющего ран. Кто сам не делает зла, не подвержен злу. Есть три вещи, которые невозможно спрятать: солнце, луна и правда. Каждое утро мы рождаемся вновь. Только то, что вы делаете сейчас, имеет настоящее значение. Корень страдания – это привязанность. Легко увидеть грехи других, свои же напротив увидеть трудно, ибо чужие грехи рассеивают, как шелуху. Свои же напротив скрывают, как искусный шулер несчастливую кость. Медитация приносит мудрость. Отсутствие медитации оставляет невежество. Хорошо знай, что ведет тебя вперед, а что задерживает тебя, и выбирай путь, ведущий к мудрости. На свете не существует пожара более сильного, чем страсть, акулы более свирепой, чем ненависть, и урагана более опустошительного, чем жадность. Наблюдая за собой, вы наблюдаете за другими. Наблюдая за другими, вы наблюдаете за собой. Не обращайте внимания на то, что делают другие или не делают. Обращайте внимание на то, что делаете или не делаете вы. Не пытайтесь строить свое счастье на несчастье других, иначе вы утонете в ненависти.
Ненавистью не одолеть ненависть. Лишь любовью ненависть побеждается. Это вечный закон. Один из самых полезных жизненных навыков – это умение быстро забывать все плохое. Не зацикливаться на неприятностях, не жить обидами, не упиваться раздражением, не таить злобу. Не стоит тащить разный хлам в свою душу. Откажитесь от гнева, откажитесь от гордости и освободите себя от мирского рабства. Никакая печаль не может постичь тех, кто никогда не пытается обладать людьми и вещами, как своими собственными. Счастье никогда не придет к тому, кто не ценит того, что уже имеет. Тот, кто побеждает себя, сильнее того, кто побеждает тысячу раз тысячу человек на поле битвы. Секрет здоровья для ума и тела заключается в том, чтобы не сокрушаться по прошлому, не слишком беспокоиться о будущем, но жить настоящим моментом мудро и искренне. Ты будешь наказан не за свой гнев. Ты будешь наказан своим гневом. Ты теряешь только то, за что держишься. Человеческие споры бесконечны не потому, что невозможно найти истину, а потому что спорящие ищут не истину, а самоутверждение. Распространенная ошибка – это думать, что только с твоей колокольни видна вся правда. Глухой всегда считает, что те, кто танцует, сумасшедшие. Тому, кто винит других, предстоит длинная дорога. Тот, кто винит себя, уже прошел половину пути. Тот, кто не винит никого, дошел до конца. Опираясь на низших, портятся люди, опираясь на равных, пребывают в застое, опираясь на высших, достигают величия. Потому на того опирайся, кто выше, опираясь на высшего, на такого, кто спокоен и нравственно тверд, своей мудростью много тебя превосходит, станешь выше еще, чем он сам.